Если у вас на Тауреге ДХО светит желтым цветом, либо вообще не светит ресничек, то причина вот в чем. Сгоревший диодик и световод подгоревший. Поэтому он дает желтый свет. Будем менять световод. Вот эту плату. Вторая фара Туарега подготавливается к раскрытию. Световод заменю. Платки также заменили. Наносим термопасту на заднюю поверхность платки для лучшего теплоотвода. Так будет ледик дольше жить. Вот так крепим. Тепло будет передаваться на вот эту металлическую конструкцию и охлаждать ледик.